Всем привет, дорогие друзья, с вами Ракика Валерия, я продолжаю свою летсплейную игру Майнкрафт. И в прошлой серии я как-то не закончила, даже не попрощалась, просто видео закончилось, а я не заметила. Вот эта вот штука, как она называется? Камнетес. Ага, все понятно, значит она пилит камни, да? А давайте ее сделаем. Мне кажется, будет круто, если мы этот камнетес сделаем. Правда, у меня с собой нет булыжника. Ладно, не проблема. Нам надо. Ну ладно. Так, 3 там вообще надо. Ай, 3. Угу. Ой, куда я захожу? Вот, мы теперь плавим. Ждем, пока плавится, пока прыгаем, не знаю зачем. Наверное, просто расходуем свою еду. Ну ладно, не важно. Хотя на самом деле важно, но ладно. Бывает и такое. Положим это сюда, чтобы случайно не потерять. Не знаю, как мы, конечно, потеряем, ну ладно, не важно. Надеюсь, вы не слышите шум, хотя, конечно, вряд ли вы их слышите, потому что это в другой комнате, далеко, короче. Ну все, сейчас мы скрасим этот камнетес. Как я поняла, он может пилить камни, да? Ну, не пилить, а что-то с ними делать. Так, быстренько ставим. Ого. А что он меня не рубит? А, еще же есть костер. Он, по-моему, делается из древесного угля. Я не знаю. Где костер? Ну ладно, у меня нет ничего, ни дерева. Короче, мы сейчас с вами берем. Так, берем. Ах, ну должен же быть. Да, костер. Да, он делается из вот этого вот. Короче, вы поняли. Это что? Уголь, обычный уголь. Обтесанное дерево. Конечно же, мы сделаем костер. И, насколько я знаю, если на него становишься, то он тебя ждет. Короче, будем крутыми из новой версии. Как-то мы быстро продвигаемся, да, ведь? На белом своем корабле. Да, кстати, буду вот штуки круто делать. А где наше дерево? Я что, тупая, что ли? А, вот же оно. Это просто недоработка меня. Не важно. Понял, наверное. Так. И нам надо не обтесать, а... Короче, очистить. Да блин. Ну все, сейчас я буду чистить на телефоне. Так, берем. Очистиваем. Грамотно. Ай, убейте. Ладно, зато у нас есть теперь место. О боже, это было странно. Все, готово. Нам нужны палочки, да? Палочки. Все. Что нам еще нужен, да? Ай, ну где уголь? Неужели у меня нет угля? Хотя нет, такого не может быть.